Bonjour, je suis ravie d'être avec vous aujourd'hui à Moscou. Добрый день. Я очень рада быть сегодня в Москве вместе с вами. Je suis ici pour vous présenter la nouvelle collection Automne 2019 de Florange. Et pour cette collection, nous avons une surprise pour vous. Nous avons augmenté le nombre de modèles. De 13 modèles, nous passons à 22 modèles. Я здесь, чтобы представить вам новую коллекцию Florange осень 2019. Вас ждет сюрприз. Мы увеличили коллекцию, и вместо 13 запланированных моделей мы подготовили для вас 22 новых эксклюзивных моделей Florange. 22 modèles, avec un large choix de formes, de tailles et de couleurs. Dans cette collection, il y a un modèle pour chaque femme, quel que soit son âge, son corps ou sa forme. C'est pour toutes les femmes. 22 совершенно разных по стилю моделей. Невероятный выбор форм, дизайнов и цветов. Каждая женщина найдет ее идеальный комплект в этой коллекции. Неважно, какой у вас размер груди, форма фигуры или возраст. Pour cette collection, nous avons été inspirés par la France et par ses merveilleuses dentelles, mais aussi par Paris, la ville la plus romantique du monde. Regardons la collection d'un peu plus près. На создание коллекции нас вдохновила неповторимая красота Франции, великолепие и утонченность французского кружева и, конечно же, самое романтичное место мира – Париж. А сейчас давайте взглянем на нашу новую коллекцию «Осень 2019». Comme expliqué dans mon introduction, la nouvelle collection Automne 2019 de Florange est riche, féminine et pleine de surprises. Une grande nouveauté, ce sont ces deux modèles, deux styles différents qui utilisent la même dentelle. Vous pouvez les mixer, le soutien-gorge noir avec la culotte beige, le soutien-gorge beige avec la culotte noire. Как я уже отметила, новая коллекция Florange осень 2019 наполнена женственностью, разнообразием и поражает новизной исполнения. Использование одинакового кружева в этой коллекции подарит вам уникальную возможность сочетать разные формы бюстгальтеров и трусиков. Например, черный бюстгальтер и бежевые трусики или бежевый бюстгальтер с черными трусиками. Regardons le balconnet d'un peu plus près. Il est parfait si vous avez une petite poitrine ou menue, ou même moyenne, si vous aimez porter la lingerie avec ou sans bretelles. Regardez cette dentelle chantilly posée sur ce microfibre champagne. Portez-le, vous vous sentirez comme une reine. Взгляните на бюстгальтер Балконет. Это идеальная форма для обладательниц узкой груди с широким основанием среднего размера, особенно если вам нравится носить бюстгальтер с бретелями или без них. Только посмотрите на это филигранное кружево шантильи, окутывающее сияющую микрофибру цвета шампань. Этот комплект позволит вам почувствовать себя настоящей королевой. Merci. Regardez maintenant ce moulé. Il est parfait pour les poitrines pleines et généreuses. Il vous donnera vraiment un décolleté de fou. Grâce à ce tissu mèche, votre maintien est garanti jusqu'à la taille 100E. Choisissez votre forme suivant votre silhouette. А сейчас обратите внимание на этот удивительный бюст с формованной чашкой. Он подойдет обладательницам пышной, полноразмерной груди и привлекательного декольте. Поддерживающая сеточка позволит чувствовать себя комфортно даже обладательницам размера до 100Е. Выберите модель, подходящую вашему типу груди. Merci. Regardez ce modèle, un modèle exclusif avec une broderie en fil d'argent. Il vous donne une poitrine ronde. Il est parfaitement adapté pour toutes les tailles, même généreuses, car il est disponible jusqu'à la taille 100E. C'est le must-have de la collection. Взгляните на этот уникальный дизайн. Роскошная вышивка с серебряными нитями была создана специально для Florange. Данная форма бюстгальтера подойдет для любого типа груди от 75Б до 100Е. Это именно то, что вы обязательно должны приобрести в этой коллекции. Merci. Le prochain modèle est pour moi l'essence même de la lingerie. Dentelle brillante, satin, microfibre, couleur romantique. Cette couleur est tendance et jeune et vous donne un rafraîchissement. Vous vous sentirez et vous aurez confiance en vous. Elle s'adapte à un grand nombre de femmes. Следующая модель – это квинтэссенция стиля. Сияющее кружево, атласные элементы, мягкая микрофибра. Свежий, невероятно популярный цвет, который заставит вас почувствовать себя юной и уверенной в себе. Подойдет для разных форм и типов груди. Merci.
tellement parisienne, guipure et microfibre. C'est un modèle parfait pour les poitrines généreuses et rondes. Il vous donnera un maintien jusqu'à la taille 100 heures. Portez-le et vous aurez un décolleté magnifique. А это поистине парижский стиль, сочетание мягкой микрофибры и фактурного гипюра. Мягкая чашка обеспечит комфортную посадку обладательницам широкой полноразмерной груди. Этот бюстгальтер создаст натурально округлую форму груди, обеспечивая максимальный комфорт и поддержку. Merci. Le prochain modèle est une dentelle délicate posée sur un microfibre brillant. Il vous donnera une forme ronde, romantique, quelle que soit votre poitrine. Il s'adapte vraiment à tous. C'est plus qu'un indispensable, c'est un Florange. В этом комплекте утонченное контрастное кружево идеально сочетается с мягкой сияющей микрофиброй. Этот бюстгальтер обеспечит идеальную посадку для любой формы груди, подчеркнет упругие округлые формы и элегантность. Это больше, чем повседневное белье, это стиль Florange. Merci. Le secret de notre collection réside dans les 3 éléments indissociables de la lingerie. Une large palette de couleurs, une variété de formes et un choix exceptionnel de tissus. Maintenant, vous connaissez le secret de notre collection. Секрет нашей коллекции – это разнообразие цветов, форм и тканей. Теперь вы знаете 3 составляющие успеха. Comme vous avez pu le découvrir, notre collection automne 2019 de Florange est pleine de surprises. Et vous en découvrirez l'avantage lors de notre gala annuel en septembre. Как вы уже поняли, новая коллекция Florange осень 2019 полна сюрпризов. И в сентябре на ежегодной ассамблее у вас будет возможность увидеть ее в полном объеме. Une autre bonne nouvelle, afin de vous aider pour les ventes et dans la compréhension de nos modèles, nous allons vous donner des formations, des cours de style. Nous vous aiderons dans la prise de mesure, dans le choix des modèles, les erreurs à ne pas commettre. И еще одна замечательная новость. Для того, чтобы помочь вам увеличить продажи, мы подготовим для вас уроки стиля и специальное обучающее видео. Мы подробно расскажем о каждой модели, об особенностях формы груди и как правильно подобрать ваш размер. J'espère donc vous revoir bientôt et je suis sûre qu'ensemble nous accomplirons de grandes choses. Merci beaucoup. Я уверена, что вместе мы добьемся величайших успехов. До скорой встречи. Спасибо.